Информацию о том, что Кыргызстан отзывает иски в отношении Максима Бакиева, опубликовала юридическая компания Hickman & Rouse. Эта адвокатская контора представляет интересы сына бывшего президента в английских судах. Речь идет об иске, по которому Максим Бакиев обвиняется в выводе со счетов Социального фонда и Фонда развития 20 миллионов фунтов. Это почти 1 миллиард 700 миллионов сомов. Ему предъявлен гражданский иск о мошенничестве, согласно которому господин Бакиев обвинялся в краже средств из 2 государственных фондов Кыргызской республики на общую сумму не менее 20 миллионов фунтов. Иск отозван после того, как Бакиев заявил, что готов подать ходатайство об упрощенном судопроизводстве, когда дело можно решить в пользу одной из сторон без полноценного судебного разбирательства. Отказ от иска последовал после того, как всего 2 месяца назад суд принял решение в пользу Максима Бакиева, которого обвиняли в покушении на убийство в отношении британского бизнесмена Шона Дейли, работавшего в 2006 году в Кыргызстане. Однако в Департаменте судебного представительства при Кабинете министров, органе, который представляет интересы Кыргызстана за рубежом, об отзыве исков узнали из прессы. По словам наших юристов, ни о каких отзывах и речи быть не может. Сейчас наши специалисты выясняют, чего пытались добиться юристы Максима Бакиева, дезинформируя общественность. Независимые эксперты не исключают, что вброс, сделанный адвокатами сына бывшего президента, был сделан намеренно, чтобы дискредитировать наших адвокатов и правительство. Есть какой-то посыл или какой-то знак. То есть информация дается неосведомленным читателям, особенно в социальных сетях. А с правовой точки зрения, если изучить вот эту ситуацию, мне она просто кажется фикцией. Я думаю, что надо ожидать какой-то официальной реакции. Есть Центр судебных представительств, который занимается этими делами, который нанимает иностранные фирмы и так далее. В общем, чем больше неясностей, тем больше поводов для истолкования. И в первую очередь, говорят аналитики, Максим Бакиев старался защитить себя. Сыну беглого президента нужно убедить английское правосудие в предвзятости киргизских органов власти. Статус политического беженца выгоден Бакиеву-младшему. Это тоже своего рода защита для Максима Бакиева. Он должен объяснять гражданам страны, в которой живет, в данном случае в Великобритании, в Лондоне, что он подвергается там политическому преследованию. Вот видите, вот, мол, Кыргызстан даже отказался от 2 исков. То есть он пытается понизить градус давления гражданского общества на себя лично. В Департаменте судебного представительства от официальных комментариев пока отказались. Как говорят юристы, в интересах дела сначала нужно изучить позицию защиты Максима Бакиева. С разъяснениями ситуации чиновники обещают выступить в ближайшее время. Игорь Потанин, Асхат Ибраимов, НТС.